Здравствуйте, пресс-служба РХЛ, меня зовут Александр. Сейчас мы возьмем комментарий у нашего самого маленького болельщика и его мамы Марии. приятно. Что вы можете сказать по поводу этого матча, как оказались здесь? У нас там играет наш близкий человек в команде «Гроза». Вот, мы болеем за девчонок. А давно интересуетесь хоккеем? Ну вот года два. Иван с рождения интересуется хоккеем. Часто посещаете матчи? Ну, если они не очень поздно идут, то да, потому что мы только можем в связке вдвоем. Берем интервью у Татьяны. Очень приятно познакомиться. Как вам матч? Матч мне очень нравится. Болею за команду «Союз Опторг». Для меня сегодня удивительно, что мы встречаемся с девушками. Вот гол, кстати. А что можете сказать по поводу 2 шайб пропущенных? Что могу сказать? Мне нравится, как девочки играют. Очень хорошие пасы, очень слаженная работа. А вот наша защита, к сожалению, оплошала. Поэтому, я думаю, тренер, когда будет разбирать игру, наверняка обратит на это внимание. Очень приятно общаться с таким болельщиком заинтересованным. Спасибо вам большое за комментарий. Берем комментарий игрока команды «Гроза». Какие комментарии скажете по игре? У нас сегодня был экспериментальный состав «Гроза». Это смешанная основа наша «Гроза-1». И мы дубль начинающие игроки «Гроза-2». Игра очень понравилась. Честно говоря, мы не знали, какой будет соперник. По рейтингу на сайте мы ожидали, что он будет посильнее, так как звезды игроков у них там стояли довольно высокий рейтинг спортивный. У нас, конечно, все было намного ниже. Вот. Но мы сыграли очень сыгранно. Каждый старался, мы все лето занимались, тренировались, и вот результат, наша победа. Вы сегодня забили много шайб, может быть, кого-то выделите в своей команде? Я забила всего одну, последнюю шайбу, просто я как бы из дубля, вот, для меня эта шайба этим ценна. За вас болели на трибунах, очень поддерживали вас, поэтому поздравляем вас с первой игрой, вот, желаем удачи. Можно еще сказать слова благодарности РХЛ, на самом деле очень высокий уровень, прям освещение матча очень интересно, там, например, я следила за первой игрой на сайте, фотографии, видео, интервью, все очень представительно, спасибо вам за то, что вот когда-то приходишь сюда, сидишь на трибунах, на чемпионат мира, смотришь игру США-Германия, а потом ты выходишь и играешь на этом поле. Это здорово. Спасибо, РХЛ. Спасибо вам. Берем интервью у игрока команды «Союз Опторг». Скажите что-нибудь по поводу матча. Девушки, конечно же, приятно удивили своим уровнем игры. Можно сказать, намяли нам бока как следует. Особенно приятно было играть на главной арене юбилейного. Все-таки такое знаковое место. Нам, наверное, чуть-чуть не хватило, как обычно это говорят, и в нападении, и в защите, но в целом, конечно, более-менее довольны своей игрой и очень довольны игрой соперницы. В целом настроены побеждать, но, к сожалению, вот второе поражение подряд. Я думаю, в будущих играх покажем себя лучше.